Здравствуйте, мои дорогие. Ну что ж, небо просто клёвое. Облака идут, тепло. И вот уже около 10 августа где-то близко проходим. Сегодня 8 число. Илья прошел, и река еще теплая. А все потому, что еще не было дождей. До сих пор не было дождей. И вот такая ива красавица, под которой я так красиво фоткался на iPhone, который так скоропостижно разрядился. Я зайду в эту иву, там внутри есть лавочки, на которых очень комфортно сидеть. Если есть, конечно, компания, которые очень комфортно разбомбили лавочки, похоже, как будто с какой-то войны Чернобыля. Вот. Но все-таки еще присутствует, то под самой ивой находиться вообще одно удовольствие, одно заглядение. Как ни поверни, тут такой вид, такое шикарное пространство. Жалко, на iPhone я это не заснял. Ивы эти, я помню еще, когда мне было лет 17, да, эти две маленькие ивы, ростом они были едва, как два меня, но сейчас они ростом в этажей 5 приблизно. Я не знаю, что дало им такой рост. Я как бы видел ивы, которые всю свою жизнь растут кустами и выше не поднимаются. Эти ивы я видел возле реки. Вот эта ива была еще меньше, но уже имеет высоту в 3 этажа. Но вообще, как бы, именно здесь, в парке, для них, наверное, благоприятная фауна, флора и так далее и тому подобное, потому что мы можем видеть, как они все красиво подросли в своем великолепии. И эти ивы тоже были по 2 метра и не более того. Но сейчас в моем парке, в моей красивой такой природе, растут они так шикарно, что позавидовать можно даже каким-нибудь турецким любителям природы. Мол, смотрите, у нас в Белоруссии красоты куда лучше, чем у вас там за границей. Это настолько все прекрасно, что мой дух, он обалдевает от всего увиденного. И даже заброшенный городок выглядит не так уж и плохо на фоне зелени. Мира вам, мои дорогие. Добра, любви. Это канал Буфляр. В городке я уже снимал немало событий. Он хоть и заброшен, но своеобразный, интересен. До скорых встреч. Подписывайтесь на мой канал. Канал простого человека. Я желаю вам мира, добра и любви. И роста. Как эта ива, быть такими же большими, не только внешне, но и внутренне. Пока-пока. Будьте счастливы.